Если сегодня удастся выиграть, то следующий сезон они начнут уже в другом дивизионе, повыше. Да, эта игра не последняя, но уже сегодня их судьба может решиться благоприятно. Об этом матче говорили всю неделю. Ожидания от него просто запредельные. Как думаешь, оправдаются они? Хотелось бы, и очень надеюсь, что игроки всего этого не читали, иначе есть шанс перегореть еще до начала поединка. Посмотрим на состав хозяев. Вот с таким построением в полузащите, которое мы иногда называем ромб, великолепно играл Милан под руководством Карло Анчелотти. Что получится у этой команды, посмотрим. Отлично выбрал позицию и перехватил пас. Игуаин. Блестяще он сыграл. Теперь надо грамотно распорядиться мячом. Мяч летит в сторону ворот. Мяч за пределами поля, угловой. Очередная потеря. Пике. Хорошо разобрался в ситуации защитник и перехватил эту передачу. Борьба за мяч. Перспективная фланговая атака намечалась, но защитник прервал ее. Карлос Тевис. Натаниэл Клайн. Уолкотт. Может получиться интересная атака. Забивать надо! Оливье Жиру. Хорошо вратарь сыграл в этом эпизоде. Прыгнул, спас команду. Ударище просто. Невероятное спасение. По мячу попал, а вот по воротам... Мата Гарсия. Санти Касорла. Серхио Бускетс. Обостряющий пас. Будет момент. Можно играть дальше, считает арбитр. Денис Суарес. Тео Уолкотт. Поторопился игрок с рывком. Вне игры фиксирует арбитр. Рэмзи. Оскар. Дэнни Уэлбек. Выносит мяч Дани Алвес. Мяч за боковой линией. Оскар. Прекрасная передача. Здорово. Выбрал позицию, прочитал передачу, совершил перехват. Бускетс, Бургас. Нарушение очевидное, и судья может показать карточку. Тео Уолкотт. Игуаин. Голкипер сыграл так, как и должен был. Вышел и легко забрал мяч. Серхио Бускетс. Аут. Натаниэл Клайн. Не прошла эта передача мячу соперника. Передача-то будет.
Санти Касорла караулит этот навес. Рэмзи. Отличный проход. Аарон Рэмзи. Тут может что-то получиться. Загружает мяч в штрафную площадь. Уэлбек. И голкипер вступает в игру. Можно выдыхать. Во время углового оборона должна действовать очень слаженно. Денис Суарес. Карлос Тевес. Рэмзи. Мяч у соперника. Тут просто подарили мяч сопернику. Игрок поспешил, залез в офсайд. Прозвучал свисток, и это значит, что развития атаки уже не будет. Офсайд. Казалось, вот-вот потеряет, но получается мяч сохранить. Оливье Жиру. Здесь голкипер может абсолютно спокойно работать. Плохо сыграно, мяч потерян. Главное, без нарушений. Санти Касорла. Оскар. Это угловой удар. Мяч сыграно. Из этой атаки может получиться что-то стоящее. Оскар. Тео Уолкотт. Опасно! Справляется вратарь, но есть возможность добить мяч в ворота. Отличная игра вратаря, но угловой. Удар! Тут вратарь надежно сыграл, пришлось прыгнуть, но мяч забрал. Уходит команда на перерыв. Говорим об... Тройная замена сейчас произойдет. Такое я в последний раз видел в начале 2000-х в исполнении сэра Алекса Фергюсона. Томаш Росицкий. Похоже, они решили поиграть вдвоем. Санти Касорла. Да, над вводом мяча из аута им явно стоит еще поработать. Оскар. Без всяких усилий перехватывает игрок этот мяч. Касорла Гонсалес. Тевес. Может получиться интересная атака. Опасно как. Карлос Тевес. И это гол! Это преимущество еще надо удержать. Получится
гарантирует себе повышение в классе сегодня. Нет, у них будет следующий матч. Да, за этим матчем становится смотреть все интереснее и интереснее. 1-0 в нашей игре. Луик Реми. Забивать надо! Не доходит до адресата подачи. Защитник на мяче первым оказывается. И как пробил! Вот это спасение! Ну, голки... Поторопился уйти в отрыв футболист вне игры. Была возможность обострить игру, но вне игры. Мяч за боковой линией. Санти Касорла. Денис Суарес. Мартин Шкартел. Потеря. Все, в оборону. Защитник не дает развить атаку, перехватывает передачу. Серхио Бускетс борется за мяч. Оскар. Уэлбек. Блестяще он сыграл. Теперь надо грамотно распорядиться мячом. Дэнни Уэлбек. И это момент! Гол! Игроки уже приготовились праздновать повышение в классе. И вот сюрприз. Теперь надо идти вперед и забивать еще. Ну, в таких матчах нельзя расслабляться ни на секунду. Я думал, что мы увидим напряженную борьбу, но пока что одна команда полностью доминирует. Да, полное превосходство по ударам вообще и по ударам в створ. Надеюсь, нам скоро покажут статистику. Отлично выбрал позицию и перехватил пас. Есть варианты развития атаки. Прекрасный навес! Прекрасный сувенир у кого-то из болельщиков. Тео Уолкотт. Прекрасная передача. Росицкий. Очень много бьет команда сегодня и ровно столько же промахивается. Надеюсь, с тренером все в порядке. Я бы на его месте уже, наверное, на шатырь понюхал. Карлос Тевис. Какой прекрасный пример отбора мяча. Уолкотт. И как опасно пробил. Мяч за пределами поля, угловой. И вот процент владения мячом нам показывает. Практически идентичные показатели у команд, ну и по нашим ощущениям все так и выглядит. Арбитр показывает, что мяч ушел на угловой. Мяч выбит, угроза миновала. Росицкий. Ах, искусно как обработал. Тут просто подарили мяч сопернику. Штрафной ставит судья. Перехват мяча, и можно начинать атаку в обратную сторону. Гонсало Игуаин. Хуан Мата. Дани Алвес. Нет, ничья не тот результат, который нужен команде. Она, конечно, приблизит к следующему дивизиону, но еще не гарантирует выход. Действительно, надо забивать как можно больше, и тогда все вопросы уже снимутся сегодня.
Бускетс, Бургас. Перехвачен этот пас и довольно своевременно. Уолкотт. Серхио Бускетс. Карлос Тевис. Опасно! Потрясающая концовка. Победа очень близка. Казалось, уже все идет к ничьей, но команда не согласна на нее, и нас ждет жаркая концовка. Да, теперь одним терять нечего, а другие всеми силами постараются удержать этот счет. Честно говоря, неожиданная развязка. После этого гола счет у нас стал 2-1, тем интереснее смотреть. Стадион захлебнулся буквально в эмоциях, непередаваемый накал. Ключевой момент игры сейчас наступает. Да, тут либо пан, либо пропал, поэтому эмоции и бьют через край. До конца матча остается не так много времени, и этот угловой хороший шанс для команды. Статистику угловых на ваших экранах. Луик Реми. И тут как тут Дани Алвес выбил мяч. Мяч ушел в аут. Хуан Мата. Несмотря на свой невысокий рост, этот Мата способен на очень широкие шаги. Причем во всех смыслах. И мячом с партнером всегда поделится, и полполя за несколько секунд сможет пропахать. К основному времени арбитр решил добавить 2 минуты. Такие удары — разминка для вратаря. Нарушение, безусловно, было. И что решит арбитр? Итоговый счет этого матча. Наше поздравление команде. Она вышла в 7-й дивизион и будет выступать там в следующем году. Однако борьба за титул чемпионов в дивизионе 8 еще не закончена, так что расслабляться рано. А вот интересно, Гонсалу Игуаин, что ты о нем скажешь, Константин? Как он отыграл? Отлично он сыграл. Кстати, забил и решающий гол. Это так, напоминание. Ну, я думаю, что и тренеры, и болельщики все должны быть довольны сегодняшним результатом. Тевис. Может получиться интересная атака. Опасно как. Карлос. И это гол! Это преимущество еще надо удержать. Получится. Гарантирует себе повышение в классе сегодня. Нет, у них будет следующий матч. Да, за этим матчем становится смотреть все интереснее и интереснее. Уэлбек. Блестяще он сыграл. Теперь надо грамотно распорядиться мячом. Дэнни Уэлбек. И это момент. Гол! Карлос Тевис. Опасно! Потрясающая концовка. Победа очень близка. Казалось, уже все идет к ничьей, но команда не согласна на нее, и нас ждет жаркая концовка. Да, теперь одним терять.